Я хочу обратиться ко всем, кто здесь находится. Среди... Здесь находятся провокаторы, которые хотят человеческой крови. Они хотят, чтобы лилась кровь. Там президента нету. Там ничего нету. Я прошу вас, вы... мы сделаем для того все, для того, чтобы президента не было. На Майдане мы блокировать будем. Мы блокируем кабинет министров. Мы не дадим вам возможности работать, мы будем делать все, чтобы не пошли на отставку. Нам не нужна кровь! Не поддавайтесь на провокации. А я твое не стою? Мы не стоим в сфере! ты что напился, блядь, а сейчас потом рассказываешь.